мы очистили место. Костер-решетка разводится или прямо на земле, и дрова начинают укладываться в виде решетки. Или же, если, допустим, земля сырая или где-то в болотистой местности приходится разводить этот костер, можно его разводить на двух, скажем, бревнышках, которые приподнимут от сырой земли сам костер, создадут дополнительную тягу. Вот. Ну вот у нас погода влажная, земля тоже не очень сухая, соответственно, мы будем разводить. Взяли два бревнышка небольших, это с валежника, то есть они сырые, сразу на дрова их использовать не очень хорошо, гореть они будут плохо, поэтому положим их в качестве основы. Дальше берем дрова, я приготовил, это сухостой, то есть хорошие сухие дрова, вкладываем их лесенкой, скажем так, с какими-то небольшими зазорами для циркуляции хорошего воздуха. Можно взять потолще на низ, на основу, скажем так. Дальше уже будем использовать более тонкие. Теперь на этой основе мы разожгем костер и уже дальше будем укладывать наши дрова в следующие слои. Сделаем немножко щепок для лучшего разгорания. На вот эту растопку, на заготовку щепок я взял часть расколотого бревна из середины. Потому что даже сухостойные деревья в сырую погоду снаружи намокают. Чтобы быть абсолютно уверенным в том, что это сухая древесина, надо брать из середины ствола. Вот эти делать щепки, лучинки. Их уже можно будет разжигать без использования каких-то других растопок, прямо от спички. Третьего слоя будем использовать дрова из валежника, то есть те, которые просто так горели бы плохо, потому что они сырые. Вот. А когда уже температура снизу будет высокая от хороших, от сухих дров, соответственно, можно использовать уже и такие дрова уколотые. Ну вот, практически костер разгорелся, дает хорошее тепло.
прошло полчаса, наш костер, решетка прогорает. Если необходимо дальнейшее использование этого костра, необходимо докладывать дров, то есть еще можно докладывать уже полусухие такие дрова. Они загорятся, потому что угли, температура большая, вот рука уже все ближе подносить не терпит. Еще можно на нем готовить, но еще минут 10 и уже он будет затухать. То есть вот получается, что такого количества, такой закладки дров у нас хватает на полчаса уверенного горения. Дальше уже надо озаботиться поисками новой партии дров. Ну или если больше не требуется костер, значит вот на полчаса. То есть за полчаса вполне можно приготовить, там вскипятить чай, если там не борщ, там в 3 закладки варить, а какой-то приготовить какие-то быстро приготавливаемые продукты, макароны сварить. То есть вполне достаточно такого костра будет.